общением связано все времена, совместные дела. По-настоящему ценю. Располагайтесь, да будет свет, просторный загородный дом с приездом. Все собрались, тянут услышать каждого самое важное. В полном составе вся семья, из разных точек света все в одну сюда. Мир сохранится, и в этот раз открытость и искренность. По-настоящему ценю. По-настоящему ценю.